Да, я просто пошел гулять в джунгли, а я сразу взял и заблудился. Ну как я мог это сделать? Скажите вы просто мне. О, а вы уже здесь? Всем здравствуй! Ловай! Видеосяны вернулись. С вами я, Даня Дидиска Лайф. Недавно вы видели финал, но мне придется согреться. О, а что это за сундук? Неужели там, кажется, что-то будет? Зажигалка! Это мое самое нужное. Ой, я что, опять заблудился? А, нет, все нормально. Все, сыграем. Отлично, теперь у нас есть костер. Главное, огнем не обжечься. Вот сейчас я только что обжался. Мне придется построить дом. Кстати, это не выливание, а необычное видео. Это фильм. Это первый сериал. Извините, но мне кажется, что сериалов сезонов не будет. Потому что для этого тебе придется указать номер телефона, а мама мне это запрещает. Поэтому, извините, сезонов не будет. Зато будет длинных сериальчиков. Например, сейчас, то их будет аж 15 минут. И опять я загорелся. Мне много бамбукчиков нужно. Срубайся, бамбук. Ты нам еще пригодишься для стройки домика. Главное, чтобы костер не Главное, чтобы не обжечься. Ведь тут очень опасный холод. Кстати, на моем первом канале Даня Дидиска есть ролики про джунгли. Вот и этот третий канал. И есть Даня Дидиска 2, который я ему подписывался. И свои другие каналы. На свой не могу. Там управление видео и собственности. А в этом ролике еще соца не будет. Мне кажется, и это с антивируса. У меня 99 бамбутиков. Так, теперь нам нужно срубить дерево. Давай. Наконец-то. Фототивка. А где верстак? Верстак, алло, где? О, все, верстак. Так что же можно скрафтить верстак? Какой блин, только кнопка, юг и другие вещи. Дверь, например, еще. Офигеть, из них можно скрафтить 12 бамбуков. Вы серьезно? Я тратил столько бамбуков, чтобы сделать только 24 бамбуков в тасах. Нет, ты вообще не собирался. Хотя, думаю, это мой любимый биом. Но придется перестать ночь здесь. В этом палаточке огромном и тесным. Как я говорю, скоро ночь. А я даже дом не построю. А режим хоть какой? Мирный, это нормально. Отлично. Ох, палатку даже не хватит. И хватит.
Мне кажется, хватит. Офигеть, у меня вон даже один остался. Ну и его мы можем поставить куда-то. Куда мне его поставить? Имею поставить вот сюда. У нас нет еды. А я уже голодный. Эх, придется еще кровать найти. И сейчас уснуть. Сколько время? 10 утра. Чего? Что происходит? Я звоню от холода. Ночью так холодно было. Кто это сделал? Я просто умру. Ну нафиг, ушел бамбук, где ты? Хотя нет, какой я тупой. Бамбуки же не живые. Один уголь лежит, но огня нет. Я точно умру от холода. У меня нет ничего способного, кроме этой травы, который сам грязный. У меня еще одежда новая. Он только месяц назад купил. Эх, что мне придется, я заплатить. А время так поздно. Что мне сделать? Что такого? Все, я исправил это. Я пойду искать. Кто это сделал? Ну, это не может быть настолько холодным, что он может запретить огонь.
Обычно он всегда выигрывает. Что это дело? Отзовитесь. Ах так, я сам вас найду. Он очень хорошо спрятал всех, кстати. Вот, я заблудился. Хотя нет, не заблудился. Бамбуков. 62 использования воды граммов. Эх, я так и никого не нашел. Да я этого даже не думал. Не говорите, что я заблудился. Наконец-то я нашел. Я этого не знал. Вот почему уже